Всем привет, ребята, с вами CricketPlay. И давайте начнем поиграть вот в эту великолепную игру. Наконец-то мы с вами решили опять дать второй раз отпор этому безмозглому Чарльзу. А что за информация? Допустим, я все это прочитала. Батька непыльная. Это ты издеваешься так надо мной, да? Меня тут нет. Мама. Уплывай далеко. Уплывай далеко в ебеня. Пожалуйста, не найди меня. Ты где? Недоразумение! Ты где, недоразумение? Ой, мать, ты где? Здорово, лесотство! Здоров! С распеску! Вон на тебе! Скоро ты только с прохой стерс. Чё, слабо? А, там протаранит Тимозас. Но зато все годится, а, Чарльз? Ну, нравится мне выводить, он такой тупой. Эй, Чарльз. Эй. Ой, бля, да кто понял, что это делать, а? Как тебе намекнуть тупому валенку, что ты дом не пробьешь? Это огромное здание, которое ты, тупой паук, и сломать не смог. Да сломай балку. Давай, сломай балку. Сломай балку. Ой, да за балку сломать не смог. Вот, зато у тебя крупиночки прописаны. Слабо! Эй, не ломай пояс, ты животное! Ты знаешь, что с тобой сделаю сейчас? Видел, он мне поломал пояс. Он задел его. Животное. Валяться это паутило. Доктор будет охренеть страдать. Я могу и, конечно, это вечно делать. Ты что думаешь? Не могу? Могу, конечно. Иди в сопу. Вот это пустое место меня пугает. Валим отсюда. Чё этот Чарльз меня по головке не поглает? И за узком не позест. Чё ты охраняешь, дебил? Я его за все. Я за тебя забрала, пока там ебалом проселкал. Если тебя на ком-нибудь выйдем, обязательно остановимся. Если поезд, я ему таких подзатыльников устрою, что он убьет это сюда со слезами. Или наоборот. Мы песком пройдем. Может, и хлама найдем. Ну и сбросим пару кило. Монстр, ты тупой, бля, буду. Я сейчас тебя легко обойду. Бля, буду. Ты запрятал бумажки прямо на столбе, а мог их просто закопать. Бля, буду. Бля, буду. Бля, буду. Какой ты тупой. Пока, Чарльз! Я уверен, что я от тебя убегу. Я хотя посмотрю на тебя. Ни хрена себе! Вот это да, вот это ты меня отбросил, конечно. Потратят одну единицу. Звон. Тормози. Бог услышал мои молитвы. Игра услышала мои молитвы. Меня послали куда подальше. Да ты сволочь! Паучья. Не трогай мой поезд! Че отсюда? Ауч! Че отсюда? Не трогай поезд, сволочь! Ты проклятая! Грызи, грызи, ты попёр, что ли? Тупой паук. Не трогай мой поезд! Он ломает его, скотина.
Как ты охраняешь, если я из-за сосса, кто выслый фактор? Если ты еще знаешь, то Орнс, начальник местных сахт, защищает опасные яйца монстров, это может очень плохо кончиться. Я бы спросил Двайса, как они их защищают, хрен знает, видимо им зарплат не платят. Ну и где ты? Ха-ха-ха-ха-ха, не поймал! Спасибо, что подбросил. Сел! Хоть приколчик! Пока. Беспалевно так. Я удивлена, что эти животные меня не заметили. Вообще, когда я прямо перед ними, перед их носом появился. Эти охранники просто великолепны. Бляха! Постреляй, блядь! Вот, блин! Ненавижу тебя, падаль мерзкая! Да бля, хай! Стреляй тут, бля! Ты ебала, ебать, давай, блядь! Ну ты падла немецкая, а? Последнюю берем самую. И все, потопьем тебя, падла. Подгори немножко, а? Тебя... Остудись. Бомбёжка тебя! Давай, давай, давай! Ты сволочь, блядь, я ненавижу тебя, сука! Сдохни, Тярс! Ты не знаешь, что такое любовь! Ты не знал, что такая гринкосплей! И ты не знал, что я могу тебя поубить, сука, ты посмакуй тебе, блядь. Прощай, Чарльз! Hellcat.